На второй день после Нового года ежик получил письмо. Его принесла белка. Она сунула письмо под дверь и убежала. Дорогой ежик. Дорогой ежик. Нацарапал медвежонок на кусочки бересты. У меня за окном падает снег. Снежинки садятся на заваленку и разговаривают. И одна из них мне рассказала, что видела тебя, и ты ей показался каким-то скучным. Будто бы ты сидел на пне у ручья грустный-грустный и о чем-то думал. И я тоже много думаю последнее время. А думаю я вот о чем. Скоро весна, а у нас с тобой нет лодки. Снег растает, и в лесу будет много воды, и мы не сможем увидеть друг друга до самого лета. Не об этом ли ты думаешь, дорогой ежик, сидя на пне у ручья? Я знал, что ты думаешь именно об этом. Любящий тебя медвежонок. Ежик прочитал письмо и задумался. Действительно, думал ежик, скоро весна, а у нас нет лодки. Он достал из шкафа кусочек бересты, из-под кровати выленившую иголку, придвинул поближе служивший ему лампой гриб-лисичку и принялся за письмо. «Дорогой ослик!» – нацарапал ежик и кончиком языка потрогал кончик носа. «Я сижу дома. За окошком падает снег, а скоро весна». Тут ежик немножко задумался и принялся выцарапывать дальше. «Весной будет очень много воды, а у нас нет лодки. Не об этом ли думаешь ты, ослик? Твой друг ежик». Письмо он отдал Снегирю, и Снегирь быстро доставил письмо в домик ослика, бросив его в форточку. Когда письмо шлепнулось на стол, ослик обедал. Подумал ослик, а ведь это письмо... И принялся читать. Дочтя до половины, он глянул в окно и увидел, что у него за окошком тоже падает снег. Потом он прочитал вторую половину и решил, что ежик прав. А ведь надо написать письмо, подумал он. Достал кусочек бересты и угольком нарисовал на нем лодку, а внизу написал: «Дорогой медвежонок, я сейчас сижу за столом, а за окном у меня падает снег. Весной весь этот снег растает и будет очень много воды. Если мы сейчас не построим лодку, весной мы не увидимся до самого лета. Не об этом ли ты сейчас думаешь, медвежонок, твой друг ослик?» Он отдал письмо свиристелю и прилег после обеда отдохнуть. Получив письмо, медвежонок очень рассердился. «Как?» – закричал он. «Да это я только об этом и думаю. У меня даже голова стала немного больше». И на обратной стороне ослиной бересты медвежонок тщательно нацарапал: «Дорогой ослик, я самый первый подумал про лодку». Нет, ежик первый подумал про лодку, а ежику ослик написал: «Ты самый первый подумал про лодку», а медвежонок говорит, что он. «Я самый первый подумал», – решил ежик. «Ведь если бы я подумал не самый первый, ослик бы мне об этом не написал». И ежик принялся выцарапывать письмо. «Дорогой медвежонок!» Нацарапал ежик и потрогал кончиком языка кончик носа. «Я сижу дома, падает снег». Тут он немножечко передохнул и продолжил выцарапывать. «Я получил твое письмо, но я уже давно думаю о том, что нам нужна лодка. Не об этом ли ты думаешь сейчас, медвежонок, любящий тебя ежик?» Получив письмо, медвежонок так огорчился, что заболел и прохворал всю зиму. Это я первый подумал», – шептал он, когда ему становилось немного легче, и щупал свою голову. А весной снег растаял, и в лесу было столько воды, что ни медвежонок, ни ежик, ни ослик не увиделись до самого лета.